К нашему эфиру присоединяется Геги Угулава, грузинский оппозиционер, мэр Тбилиси 2005-2013 годов. Я вас приветствую. У нас, к сожалению, есть небольшой технический момент, я вас не слышу. Давайте проверим звук еще раз. Я попрошу наших звукорежиссеров сделать небольшое техническое чудо, чтобы мы с вами услышались. И попробуем еще раз выйти на связь, поскольку всегда есть это прямой эфир, это телевидение, это наш марафон Freedom, и всегда есть какие-то моменты технические, которые могут пойти как-то не по правилам. Ну, давайте еще раз попробуем к нашему эфиру присоединить Геги Угулава, грузинский оппозиционер, мэр Тбилиси 2005-2013 годов. Здравствуйте. Вот, теперь я вас слышу. Скажите, пожалуйста, какая сейчас ситуация в Грузии? Мы понимаем, что картина меняется очень быстро, и закрытие телеканала – это давление на свободу слова. Мы помним, что было в эпоху нашего Януковича, и это очень похожие ситуации. Как вы видите, к чему это идет? Ведь телеканал – это одно из этапов, одно из звеньев этой цепи, которая ведет к определенным процессам достаточно опасным. Правы. Да, ситуация очень поляризована в Грузии, и закрытие телеканалом «Тавария» — это очень большой удар для оппозиционно настроенных граждан, и такой уже в Грузии абсолютное большинство. Но остаются другие телевидения. Сейчас еще надежда, что это само телевидение еще откроется. Вот сейчас идет работа. Вы сами понимаете, олигарх Иванишвили абсолютно перекрыл практически все дороги финансирования, и все ветки финансирования практически отобраны. Поэтому очень сложно для журналистов и для телевидения оперировать в Грузии. Помимо всего идет абсолютно тотальная атака. Вот вы видите вот те нападки полиции, которые вот на Руставели и ближайших районах происходят повседневно. Но помимо этого начали вызывать уже военкоматы молодежь. Идет практически финансовый террор, и всех тех, которые на митинг выходят каждый день на проспект Руставели, им дают практически как вот квитанцию. Вот так штраф в размере около $2000. И это продолжается. Вот, например, с меня уже второй раз оштрафовали. Есть ужесточение законов. Практически все законы, которые в свое время издал Янукович, сейчас вот повторяется и внедряется вот форсированно. То есть практически Грузия уже превратилась в сателлит в этом отношении. Практически она уже стала частью Грузии, потому что реально лицо сегодня грузинской мечты, и практически все действия, они просто уже не имеют никакой легитимации. Помимо всего этого идет абсолютная изоляция грузинской мечты от цивилизованного мира. То есть реально это очень может быть во времени долгое противостояние, но это противостояние, которое это абсолютное противостояние. Сейчас февраль-март, это всегда для Грузии в этом отношении очень такие непростые времена, потому что и в метеорологическом, и во всех отношениях, но помимо всего этого, например, вот сейчас переполнен Руставели, сегодня день отличается, потому что день рождения олигарха Иванишвили, люди собираются в кавычках поздравить им день рождения. И полиция, наверное, будет себя вести очень неврозно, потому что сейчас речь идет как раз уже не просто вот это уже реальный, как кажется, Иванишвили уже для вот этой клоаки, которая сейчас правит Грузией, он уже как бы уже полубог, даже какое-то божество. То есть они сейчас, вот если посмотреть в социальных сетях, у них месседжбокс, они поздравляют так отвратительно, просто, как в лучшие советские времена. Вот такая сейчас обстановка в так называемой правительстве Грузии. Да. Так что сейчас это противостояние может быть долгое, но я абсолютно уверен, что когда вот абсолютное большинство
народа, против воли народа. Потому что мы уже 30 лет боролись за эту независимость. Это не 1921 год, когда у Грузии только была трехлетняя независимость. То есть государство очень-очень маленькое. 30 с лишним лет — это практически 3 поколения, которые вот вышли. И когда вот меня сейчас вместе с так называемой группой арестовали и нам уголовное обвинение, что мы перекрыли магистраль, я оказался самым старшим в этой группе, и самым младшим был 20-летний парень, студент. Отличный студент из Центрального университета Грузии. То есть реально сейчас Иванишвили вместе с Россией идет на такой ва-банк против своего народа, что нет у него шанса выиграть. Просто сейчас идет вот дело нервов. Иванишвили вот собирает всю свое богатство, сейчас собирает в Грузии, потому что на него наложили санкции. Вот идет вот такая очень острая борьба, и всему этому винец то, что уже вот 80 с лишних дней как непрерывно перекрывается центральный проспект, и люди собираются в знак протеста. Скажите, пожалуйста, вот вы говорите более 80 дней. Это достаточно много и тяжело в таком эмоциональном накале. Мы, украинцы, как люди, которые пережили Майдан, и знаем, что такое протест массовый, что такое выходить на площадь и требовать, чтобы твои законные права соблюдались. Мы знаем, как это тяжело и морально, и физически. Вы говорите о том, что даже включаются такие меры наказания, как штрафы, и это штрафы действительно очень большие. $2000 для Грузии – это большие деньги, а если этих штрафов несколько, то это уже становится большой проблемой. Но люди выходят меньше, не устали ли? Есть ли те настроения, которые хотела бы посеять вот эта пророссийская власть? А лучше я не выйду, а лучше я останусь дома, а может быть как-то и без меня справиться, либо же эта волна, она не прекращается, протестная? Правы, в этом отношении грузинская мечта не отличается от Януковича или от Лукашенко или от Путина. Тут алгоритм одно и то же. Да, пропаганда работает. Вот они способны на всякую мразь. Вот, например, сегодня утром титушки, ну, извините, это выражение уже такое это уже идиома, мы понимаем, о чем мы говорим. Титушки – это уже международное выражение тех крепких ребят, которые приходят за деньги, чьи-то интересы отстаивать и начинают вмешиваться в толпу. Я поясню нашим зрителям в том числе. Из Мюнхенской конференции возвратилась президент Грузии Саломе Зурабишвили, и титушки встретили ее, обругали и яйцами обвалили. Ну, было кошмарно просто смотреть на это. Это вообще не входит ни в какие рамки. Конечно, никакого суда, никакого следствия, абсолютно халатно, абсолютно безразлично. Полиция прогуливает туда-сюда. Еще 2 дня тому назад аналогично из Мюнхенской конференции бывший премьер Грузии Гахария возвращался через Тбилисский аэропорт, его тоже там встретили, и его тоже вот яйцами отбросили. То есть вот так нагло, абсолютно бесцеремонно полиция просто вот ловит без всякого. Вот законы создали такие, что вот как в советские времена. То есть идет системная репрессия против грузинского народа. Абсолютно системная репрессия. Вот сегодня голодовку вот закончила после 38-дневной голодовки журналистка из Батуми Мзия Амаглобель. Еще один человек продолжает голодовку уже 30 с лишним дней. То есть везде, где это возможно или невозможно, режим сталкивается с противостоянием. То есть это повседневное, уже реально это не только вот, что мы видим в центре Тбилиси. Вот вы сказали, что люди не устраивают. Вот все, когда мы видим, что этот процесс может быть затяжной, процесс адаптируется. То есть люди начинают жить вместе с этим процессом и с протестом. Люди, вот есть
где-то 5 или где-то 10 тысяч человек. Это по тбилисским меркам очень большая цифра, которые просто знают, что они должны выйти, они выходят, перекрывают дорогу, получают вот эти штрафы, но все равно приходят. Вот это и когда вот пиковые дни, когда вот что-то происходит, тогда вот практически весь город и вся страна встает. То есть это народ адаптировался на эту мирную, но очень-очень жесткую концепцию борьбы, и мы абсолютно уверены, что мы просто победим, мы не имеем другого просто пути, как через Европу, и в этом отношении мы с вами вместе должны быть вместе вот в этих очень-очень сложных временах для, в первую очередь, Украины и, конечно, для Грузии, потому что Грузия практически оккупирована. Вот в отличие от Молдовы, да, у Молдовы ситуация может очень жесткая, но там правительство, которое выражает интересы государства. А у нас практически это правительство вещи. И поверьте, что... Единственное, что осталось, просто вот махать русским флагом. Просто абсолютно нет больше никакой разницы. И уже в бизнес-отношении они там сделки и договорняки там сделали и так далее, и так далее. Практически еще идет прямая вот. И в экономическом смысле, если посмотреть цифры, да, или сравнить, да, в эпоху Саакашвили, и в энергетическом, и в торговом отношении Россия была где-то на 3-м, на 4-м месте, потому что и остальные страны, то есть была экономика диверсифицирована. Сейчас во всех отношениях, в торговом отношении, в энергетическом отношении, в туризме, во всех отношениях, в экспортном смысле доминирует Россия. То есть сейчас мы не только политически зависим, уже и экономически зависим от страны, вот, на которую весь мир наложил санкции. Вот в этом отношении у Грузии могут и будут, если не будут политические перемены, очень большие экономические проблемы. И в этом отношении уже экономисты об этом и говорят во всеуслышание, не только вот приватно, вот уже цифры говорят уже за свое. И поверьте, что мы в Украине всем сердцем с вами, с Грузией, и мы благодарны вам за то, что вы делаете и для нас, и для украинцев, и для вас, потому что это, знаете, это наша общая борьба против этой оккупации, которую режим Путина пытается втянуть нас. И я вижу, что у вас на стеллажах есть такие же цвета, как и у меня на моей броши. Это значит, что мы сердцем вместе. Спасибо вам большое за это включение и спасибо вам за нашу работу. Гия Югулава, грузинский оппозиционер, мэр Тбилиси 2005-2013 годов, был с нами в эфире канала Freedom. Freedom теперь в WhatsApp. Узнавайте всю правду о войне России против Украины и самые оперативные новости первыми в нашем канале. Freedom только то, что действительно важно знать. Подписывайтесь, ссылка в описании.